Здравствуйте, всем доброго дня! Как выглядит наш поселок после недавних буранов? Дорожки узенькие, еще не успели прочистить. Но яркое по-весеннему солнышко очень нас радует. Снег блестит с голубоватым оттенком. Чувствуется приближение весны. На улице уже становится теплее. Снега, конечно, очень много в этом году намело. Целые снежные горы. Но снегу очень радуются наши ребятишки. Им все нипочем, ни мороз, ни буран. Лишь бы в снегу поваляться. Очень красивая у нас церковь. Все-таки красивый поселок. Не только летом, но и зимой. Небо очень голубое, яркое солнышко, чувствуется все-таки приближение весны. Наконец-то кончились эти длинные зимние дни с морозами. Все-таки идет весна. Будет весна, будет другое настроение. Начнутся новые весенние заботы. Ну и за кадром была я, Галина. До новых встреч!